я ебану! Красавчик же! Так, Андрюха пошел. Ну, нормально, нормально. Эх, дерево, но ничего, ничего, все хорошо. Ну, ёпта, блядь. Видишь, что она знает, что надо газа дать, блять. А в эту. А в эту она эту-то тренировала, знаешь сколько? И ты сейчас всем покажет, как надо в очередной раз. Посмотрим. Тишина такая. Тишина в зале. Легко. Легко, спокойно, без суеты. Дай. Так, Колян собрался с силами, с мыслями и поехал ломать крыло. Да ничего не будет, все будет, все будет нормально. Красавчик! Бросай его нахуй! Так, Николай готовится, прогазовывает мопед, так сказать, чистит выхлопную трубу. О, красавчик! Опять не смотрел на горку. Забежает Колёк туда уже. Да, нормально. Я, блядь, не уверен, на вторую или на третью. Вторая, третья. Пизды ему, давай просто и все. Неугомонный Федя, давай. Красиво делает, дерево мешает, но ничего. Mm-hmm.
Что-то ты там продырявила, блядь, или бак, или что-то. Саш, я не могу поднять. Можешь поднять, можешь, давай поднимай. Я заглохла. Thank you.
вот сюда, уезжай. Садись на него! Садись, жопу загрузи! Давай! Давай, распрямим опять. Все хорошо, давай, нормально у тебя получится. Здесь отдохни, и вот в таком прямом состоянии вот туда едь. Я что-то говорю, мне прям вообще, я открываю глаз, сразу закрываю. Я чуть не могу вот сейчас. Тебе питбайк может дать? Серьезно? Тебе питбайк Женя может? Нахер тебе попросить? Нахуй надо валить отсюда, блядь. Я вот сейчас все, пизда, сейчас завалит меня. Но было красиво. Ну да. Ну что, если у тебя не получается туда повернуть, вот мы здесь объезжаем. Обычно, ну, обычно, необычно. Так, куда? Туда надо ехать? А? Что там? А там что, нормально? Да. Главное? Вот здесь полка есть, вот полка есть. У тебя сейчас... Спасибо! Ну, можно и так. Куда поедем? Дальше наверх. Да. Сейчас парней дождемся.
Серег, тут ходиком надо, прям вот так вот, не останавливаясь. Красавчик, все, туда разворачивай. За мной вон туда. Ну не на эту сторону его клади, что ты делаешь, что, блядь? Давай, колтолкни его туда. Сюда толкни его еще. Просто толкни. Да чтоб он лег на горку. Подожди. Опа. Все, и вот туда. Ложи, клади его. Не... И вот, смотри, здесь потихонечку. А, вот эту палку, блядь, убрать. Шишка, да, одна? Да. Посерьезнее, да? Да. Но ее можно объехать. И вот здесь, смотри, мотоцикл, вот чтоб он подальше от горизонта, ну, в горизонте стоял. Потому что так ставишь, маленький зацеп на колесе, выравниваешь больше шашек с грунтом. Тогда будет зацеп, не слезнет туда. Да? Да, вот так вот, короче. От склона мотоцикл отводи. Ну, типа того. И вон в горочку. Поехали, поехали, поехали. Ну давай ты, ёбаный рот, заводи свою ебалайку, блядь. Заводи, гнилый мопед, блядь. Включи нейтралку, ёлки-палки. Кран открыт? Да, открыт. Садись ты на него. Смотри, стой. Да хуя наклонили. Вон, блядь, будет. Так. Давай, вот сюда. Чуть. Давай, подожди. Вот так, да. Все. Теперь поехали сюда потихоньку. Я за колесо. Сейчас ты рыгал, заведу, а я вот так за эту возьму хоть. А ты сильно не наклоняй его на себя. Ну да, он, блядь, Thank you.
Ну давай, тут чуть-чуть осталось, ёпта. Саня, отпускай, пойдешь. Отпускай, пойдешь. Мопеду стой, чтобы у тебя... Все, вот сюда чуть его. Да, ебало. Все, здесь ты уже спокойно проедешь. Я держу. Что, тут парни, справитесь? Поехали, Серег, вверх! Хода не хватило. Yeah.
Да ёб твою мать, блядь. Дима наверх уехал? А? Стаскивает, сука. Надо с колесом что-то делать. Че? Хотя у тебя хорошая покрышка. Да не, просто она немножко поменьше. Начинаешь дуреть, газу больше, зацеп пропадает и все. Да. А так не нормально. Вон там море. Вот тут Женя. Серега, Андрюха, извини. Ладно, Серега будет. Серега. И Димон. Мы это сделали, блядь, мы наверху. Заебись. Ну не видно, конечно, но. Но поверьте. Но поверьте. Мы наверху, да. Фара горит у тебя. Жень, к дереву будешь подъезжать, не останавливайся, просто так и скатись, и все. А?
Подожди, сейчас, Серега, проедь. Да, да. Бля, а вот тут так же сейчас. Бля, вот тут конченое место. Ага. А может, лучше вот так? Может, вот так лучше, правда? Парни, по желанию. О, Женька катится, хуй. Один. Да вон она вниз. Сюда. Ну сейчас тоже вот так красится по над краешком, бля. Там вот это...
Вы молодцы, что это вы. Так. Нахуй. Пару слов о подъеме. Надо до родничка водички поехать тут. Сука, ну я чуть-чуть не поднялся. Я бы доехал бы уже. Доехал.